Всем привет! Вот так выглядит трехоска на прицепе. Специально под нее сварен прицеп по размерам этого вездехода. Тундра спокойно его тащит. Мы собираемся, уже выезжаем в Саяны на двух вездеходах. Вот ветер 6х6 и ветер обычный 4х4. А выезжаем на двух машинах. Сегодня среда, вернемся в воскресенье вечером на 5 дней. Вы колеса спускаете, да, чтоб ниже стоял? Вот такой вот ветер 4х4 и ветер 6х6. Какая разница по мордам, да? Абсолютно разные машины. Едем обкатывать, проверять. Планируемый пробег 500 плюс. Ну и заодно порыбачить хорюска на горных речках.